Так, вот Расул, смотри, вот видишь кнопку на off, нажимаешь кнопку, ты вот нажал, чуть-чуть покрутил, вот газ поступает. Секунд 15 держишь кнопку, не отпускай. Нажал, покрутил и 15 секунд держишь его. Не отпускай. Внутрь газ поступает. Кнопку держишь, не отпускай. После 15 секунд крутишь, не отпускай дальше кнопку. Вот щелчок. Фитиль должен загореться, что-то он не загорелся. Вот. Видно? Вот видишь, фитиль загорелся. То есть мало газа у нас сегодня, плохо видно. Вот так фитиль должен загореться. После 15 секунд, как фитиль загорается, кнопку также держишь, не отпускай, кнопку надо держать. Пока форсунка нагреется, клапан откроется, должен ты его держать 15-20 секунд. Пока фитиль горит, надо его держать. Надо его держать, короче. Вот видишь, фитиль горит. После отпускаешь медленно кнопку. После того, как ты вот видишь, кнопку отпустил, фитиль должен у тебя также гореть. Должен так же гореть у тебя. Если он тухнет, кнопку опять нажимаешь и все заново пробуешь. Так, после этого вот видишь кнопку, крутишь его уже вот на эту сторону. Вот видишь стрелку, вот сюда крутишь его, кнопку потихоньку. Кнопку крутишь, чтобы на форсунку газа она передала. Все, вот, пожалуйста. Все работает. Вот. Вот еще раз смотри, выключать уже вот так же. Обратно крутишь. Вот, видишь, да, вот крутишь его обратно. Больше он не идет. Нажал кнопку и дальше полностью выключил. Включать также вот. Нажал, покрутил. Бах, фитиль загорается. Вот фитиль горит. Отпускаешь кнопку. По-прежнему фитиль горит. И крутишь потихоньку дальше. Все, вот, пожалуйста. Горит. На связи еще.